Снова здравствуйте. Спасибо, что подключились. Проводили голосование на канале, выкладывали пост с опросом. И раз уж вы выбрали тему профориентации, то будем ее и раскрывать. Тема огромная, широченная, можно вдоль и поперек ее разбирать, и мы, собственно, этим тогда и займемся. Сегодня у нас стрим вводный. В нем расскажем вообще, из чего будет состоять вся вот эта вот тема с профориентацией, которая примерно на 4-5 стримов, я думаю, выйдет. И что мы будем по шагам делать. Наша главная задача – переработать все наши знания, все методики, с которыми мы уже когда-то сталкивались или до сих пор вот их находим, во что-то более простое, потому что, у нас принято всегда все делать серьезно, с такой на кислых щах, там, чтобы оно все наукоемко было, чтобы никто вообще в этом никогда в жизни не разобрался. Вот. Наша же задача как раз постараться все это максимально упростить, достать оттуда самые вот эти зерна, и самое важное – помочь из этого сделать более человекочитаемую, понятную методику. И если готовы, то потихоньку начинаем. Вообще профориентация – это процесс, когда вы выбираете для себя профессию. Можете делать это самостоятельно, можете делать это со специалистами. Сейчас довольно популярная услуга, и много есть на самом деле спецов, которые помогают это делать с разной степенью сложности, замороченности, со своими методами, подходами. Вот, но почему, откуда вообще такой запрос взялся, и как в любом деле, как в любом начинании, думаю, стоит начать с того, чтобы выделить проблемы и цели, которые мы будем для себя ставить в процессе профориентации. Во-первых, цель. Почему мы, собственно, вообще можем искать новую работу? Во-первых, это может быть первая работа, то есть если вы только отучились или вышли, в общем, во взрослую жизнь, так или иначе, вам нужно найти первую самую работу, то для этого уже может понадобиться профориентация. Также, возможно, вы уже работаете, и вам просто не хватает денег на вашей текущей работе, или ваши амбиции гораздо выше, чем те перспективы, которые текущая работа, профессия предлагает. Также можно словить выгорание, например. Это тоже может стать причиной работы над собой, новой профориентации, выбора новой профессии, ухода в другую нишу. Иногда кажется, что все просто надоело, и вы потеряли цель, то есть перестала радовать работа, даже если радовала раньше, или хочется освежить свою жизнь. Все-таки жизнь, она длинная довольно, и не каждый может там всю жизнь проработать на одной профессии, чтобы еще и какую-то обратную отдачу от этого получать, может, даже удовольствие. Или, что все чаще происходит в последнее время, и я на себе это тоже, например, ощутил, кризис в нише, например, может стать причиной перехода на новую профессию. Сейчас много идет разговоров вокруг про искусственный интеллект, про то, что нас всех скоро будут заменять роботы, там начнут выгонять кожаных, в общем, с рабочих мест. И это частично-то шутки, и преувеличение, но частично это правда, и даже сама автоматизация. То есть вот процесс, почему программисты стали популярными, потому что все подряд начали автоматизировать. А каждая автоматизация – это снижение количества рабочих мест на ту же самую функциональность, которую делает сервис условный. Вот, поэтому кризисы в нише будут, их будет много. С другой стороны, постоянно появляются и новые профессии. Тот же блогер, вот сижу я перед вами на камеру, что-то вещаю, я сейчас, конечно, делаю это не в формате профессии, потому что за это деньги не зарабатываю, но в целом такой профессии, например, не было в моем детстве. Даже придумать о том, что такая профессия может быть, было как-то невозможно. Вот какие же есть проблемы при выборе профессии? Первое и самое главное, и которую как раз решает профориентация, это не знаю, чего хочу. Сложно самому часто выбрать, особенно из огромного количества профессий, которые вообще доступны, и нужна небольшая помощь. Также непонятно, как выбирать. Эту задачу тоже решает замечательно профориентация. А вот проблема с тем, что профориентация сложная и непонятная, это уже задача, которую мы будем решать здесь на своем курсе, упрощая максимально сам подход к профориентации. Еще одна такая весомая проблема – это отсутствие некоторых знаний. Я имею в виду, что вот пунктик написан «хочу много зарабатывать, но не знаю где». И это распространенная на самом деле проблема, потому что, чтобы понимать, какие есть профессии, это ж надо исследования проводить, надо залезать в рынок, изучать, какие есть ниши, какие в них есть профессии, куда можно там, каким образом попасть. И это объем знаний довольно большой. И мы это, забегая вперед, на одном из стримов обязательно и будем делать. То есть без присутствия этих знаний в вашей голове вам тупо сложно делать выбор.
Ну и последняя проблема, она такая, про самоуверенность. Не верю, что у меня получится. Это еще более, наверное, весомая и распространенная проблема, потому что, ну, сложно верить в себя, как бы, и вообще это не по природе человеческой быть амбициозным, ну, не по животной, по крайней мере, ее составляющей, быть таким амбициозным и что-то там рваться куда-то постоянно делать, а тем не менее мир сейчас такой, высококонкурентный, среда агрессивная, и в ней, ну, без минимальной хотя бы уверенности в себе сложно вообще что-то сделать. Вот, тут же базово несколько рекомендаций. Мы их будем еще разбирать более, конечно, глубоко. Во-первых, и в главных, и я это буду повторять, и повторять из видео в видео на канале, просто не нужно вестись на хайп. Это прям яркий пример. Вот программисты, которые... Ну, вообще, на самом деле, если даже заглянуть назад, куда-то там в древности, золотая лихорадка, были времена, да, там все в Америку ломились куда-то там на прииски добывать золото, потому что кто-то один его добыл, и в какой-то момент кто-то другой узнал, третий узнал, потом все узнали, все ломанулись, и, ну, насколько человек этого золота условно хватит. И точно так же работает любой хайп. Там филологи в Советском Союзе, юристы-экономисты — это времена нашего детства, когда все родители детей хотели отдать на юристов-экономистов. Сейчас это программисты, то есть те, кто сейчас думают, что раз вот программисты много зарабатывают и надо срочно детей отдавать учиться на программиста, скорее всего, они как раз, собственно, на хайп и ведутся. И это большая ошибка, потому что, ну, хайп обычно там, где уже ловить нечего. И это даже одно из правил нашего клуба, собственно. Также еще рекомендация очень важная, надо постараться, ну, когда приуныл и кажется, что все, надо все бросить, и такое часто довольно на самом деле случается, иногда все дело в выгорании или в хронической усталости, то есть просто мы сами себя загоняем, чувствуем плохо, а потом начинаем импульсивно и резко начинать все подряд в жизни менять, то есть там профессию поменяем, еще что-нибудь поменяем, а иногда оказывается, что надо просто выспаться, отдохнуть, может взять отпуск, может даже там за свой счет, почилить, пожить для себя, там, позаниматься какими-то, пусть глупыми занятиями, или вообще просто лежать на диване, смотреть в потолок, и это замечательный отдых, и часто мы себе этого не позволяем. Вот, и в целом, главная тут рекомендация — это вдумчиво подходить к выбору, потому что на прошлом стриме я очень активно разбирал этот вопрос. Выбор — это то, с чем мы сталкиваемся, это необходимый такой пункт приложения усилия, и нужно просто делать выбор. Это да, это всегда сложно, это всегда страшно, это всегда кажется, что ты неправильно его сделал, но тут либо вы его сами делаете осознанно, подходя с головой разумно, либо, ну, как бы вы его не делаете, но тогда будут большие проблемы, скорее всего. Вот, напомню, у нас есть схемка с Леной, которую мы разработали, и в ней есть вот весь путь становления. Так, сейчас я включу карандашик. От иждивенца, стадии, когда вы сами не зарабатываете и целиком зависите от кого-то. И до типа лакшери уровня или состоятельного, но они нас тут мало интересуют. Наша главная задача в рамках клуба, по крайней мере пока все мы максимально не сможем сами добраться до достаточного уровня, вот наша задача добраться сюда. И для этого первая ступень, главная, это стадия работяги, то есть стадия, когда вы нашли работу и пошли работать. И, собственно, профориентация, она вся вот про это, как из иждивенца стать работягой. Возможно, из работяги стать другим работягой. Ну, то есть здесь стадия иждивенца будет такая виртуальная. Да, еще тут важный такой дисклеймер. Никогда, ну, наша жизнь изменчива, каждый день это новый день, и нет ничего более временного, чем постоянное. И есть такая черта, я не знаю, она раньше очень считалась хорошей, ну и сейчас, наверное, считают, что типа вот если ты сделал выбор там твердо и четко, идешь ему следуешь, упершись как баран, то типа это правильно. Но часто гибкость, она решает, выигрывает у такой стратегии упертой. И это значит, что всегда можно передумать. Нет ничего страшного в том, чтобы пойти, попробовать какую-то профессию. Окажется, что она не подошла вам, и да и ладно, типа попробуй следующую, ну что, жизнь-то одна. Мы, например, также эксперименты ставим. Вот у нас на канале постоянно проходят эксперименты. У нас был конкурс, и много было конкурсов под видео, но получается, что они не очень эффективны. Мы поэтому решили поменять подход. И сегодня в конце я расскажу как раз вместо розыгрыша призов, расскажу, какие призы, собственно, получат все, кто в конкурсах поучаствовали, и расскажу, как мы изменили подход к деятельности нашей, собственно, в рамках клуба. И такие изменения нужно делать постоянно и по-хорошему всегда что-то пробовать, меняться самому. Ну и так жизнь, она становится более динамичной, более интересной. Ну и что касается выбора профессии, нет
забегая вперед, лучшая профориентация, да, это понимание, что нет никакого другого способа максимально удачно выбрать профессию, чем просто пойти и попробовать разные какие-то. Вот, ну а начнем мы все равно с того, как не надо выбирать, чтобы сразу отсечь в голове такие проигрышные заведомо стратегии, которые, скорее всего, ни к чему хорошему не приводят. Их в целом мы выделили 4. То есть, во-первых, смотреть, что самое выгодное, и идти выбирать тупо туда. Во-вторых, спрашивать у друзей и близких. В-третьих, ловить хайп. Здесь я повторяюсь, но буду повторяться еще не раз. И в-четвертых, прохождение тестов профориентации. Просто как абсолютный всеобъемлющий инструмент. Ну, теперь давайте раскроем каждый из этих пунктиков. Какая же проблема в том, чтобы выбрать самое выгодное? Если вопрос весь только в деньги упирается, здесь главная эта проблема в том, что в нелюбимом деле даже, ну, вы выбираете же ради денег, значит, вы сюда вкладываете свои амбиции, а амбиции сложно будет достичь нужного эффекта, если это нелюбимое ваше дело, потому что в нелюбимом деле сложно развиваться. И если вы не можете развиваться, соответственно, скорее всего, вы амбиции-то свои не покроете таким подходом. Вместо этого, скорее всего, быстро выгорите и, возможно, будете страдать. То есть человек, который работает на нелюбимой работе, он автоматически половину своего времени, а то и больше жизненного, вот реально, буквально больше половины жизни отдает на нелюбимое дело, от которого он страдает. Ну и что можно в таком случае получить, кроме психологических проблем каких-нибудь и просто хроническую усталость и грустинку такую, да. Помощь близких. Ну, здесь такой социальный фактор выбора профессии. Такая медвежья услуга, знаете, в основном, наверное, она касается ситуации, когда родители детей заставляют идти куда-то учиться, потом что-то там куда-то поступать, вот идти конкретно на эту работу, потому что они так работали, или еще хуже, потому что они так сами не работали, но они слышали, что так нормально работать и там вообще зарабатывают, или там сын маминой подруги так работает. Ну, в общем, медвежья услуга, оказанная родителями их детям, она приводит к тому, что дети не имеют понятия, что можно самим выбирать, спихивают ответственность на родителей, и потом это все может вылиться в конфликты, да, там, между отцами и детьми, где дети будут обвинять родителей, что они за них сделали выбор неправильный. И, ну, много, в общем. Я вижу сплошные проблемы в таком подходе, не вижу ни одной реальной возможности. Да, хорошо послушать родителей, послушать их жизненный опыт. Ну, они все-таки уже гораздо больше прожили, уже попробовали там работу выбрать, да, но... Ну, или друзей даже. То есть, если друг идет и говорит, вот, я программист, тебе тоже надо стать, да, ну, не факт, что надо, как бы. Потому что, ну, ему это понравилось. Не факт, что вам это понравится. Поэтому чужое мнение, оно важно, но оно важно как один из аргументов, как чей-то чужой опыт, но не как инструмент выбора, не как источник, куда можно спихнуть ответственность свою. Вернемся к хайпу. Хайп и мода – это такое, то, чего вообще, как мне кажется, надо по жизни сторониться, это бежать за модой, которая постоянно меняется, и в этом ее смысл, да, это как морковка, которую перед осликом машут, и люди бегут, хотят быть модными, а оказывается, что они уже не модные в моменте, что все это модное уже было там давно. И также точно с хайпами. Что касается и инвестиций, забегая вперед, я сейчас как раз несколько исследований готовлю про инвестиции, первый вот про недвижимость, там прям, ну, вообще любые инвестиции, это как раз погоня за хайпом, когда... Вот сейчас биткоин прямо сейчас, да, там типа пробивает новые пики, и все побежали опять его покупать, хотя как бы ничего людей жизнь не учит, да, когда все резко дорожает, и когда все туда бегут, это значит, что там уже ловить нечего, ну, то есть там уже хомячков просто обувают, вытаскивают деньги из всех, и, ну, собственно, те, кому нужно эти деньги получить, они вкладывают большие деньги, чтобы этот хайп создавать, поэтому, когда хайп на пике, ловить там уже нечего. В том же самом программировании в айтишке, сейчас все это на пике до сих пор во всяких... У блогеров там ставочки идут с рекламкой, да, что типа войди в IT, обучись новой профессии, получишь там удаленную работу, туда-сюда. Я вот сейчас ищу работу. У меня 6 лет опыта, у меня, ну, хороший опыт, очень хороший. Но у нас есть на канале видео про айтишку, и, ну, там как раз я рассказываю, какие есть минусы работы в IT, какие есть плюсы, в чем там проблема сейчас в индустрии. Так вот, когда я его писал, а я туда с довольно таким пессимистичным подходом, как бы его записывал, я сейчас могу сказать, что все еще гораздо хуже. То есть даже в России я думал, что большой спрос на программистов опытных, потому что, ну, типа, много кто уехал, там плюс сейчас цифровизация, импортозамещение, но по факту на HeadHunter на хорошие вакансии по 200, ну, на хорошие, в смысле, на те, на которые не пойдут люди, которые только с курсов пришли. Вот даже на них по 200, по 300 откликов. Раньше такого вообще не было. Раньше ты размещаешь резюме, и к тебе просто долбится 300
человек пытается тебе предложить работу. Причем у меня тогда опыта нормального толком не было. И можно было без собеседования попасть на работу. И вот, собственно, во что превратился хайп, что программистов стало много, столько их стало не надо, и сейчас как бы любая компания условная может выбирать не из каких-то там новичков, которые выходят на рынок, а из таких десятилетним опытом ребят, потому что их тоже много в рынке, их много поувольняли, у которых есть вышка, у которых есть огромный опыт, и у которых, ну, есть все, чего вы не получите условно после курсов. Вот, поэтому 1000 раз надо подумать, прежде чем бежать туда, где хайп, где все вот туда бегут. И даже если вы чуть заранее, чем другие видите этот хайп, то надо понимать, что все меняется, что хайп не вечный. То есть те, кто условно влетели в IT 2 года назад, 3 года назад, ну вот когда это еще нормально, легко было сделать, и набрали ипотек там по 150 тысяч платежами, как бы, тем, возможно, скоро будет очень грустно, и они будут пытаться придумать, как, собственно, из этих проблем выбираться. И последний тут пунктик, проблемка, это прохождение тестов профориентации для того, чтобы выбрать себе профессию. В целом-то тесты – это штука крутая. Проблема в том только, что их очень много, и большая часть из них сделана вообще не профессионалами, никакой не имеет под собой ни научной, ни практической, вообще никакой подоплеки. То есть это просто мусорные тесты, типа кем бы я был в Древнем Египте. Ну вот примерно с таким же успехом можно и такие тесты проходить. Еще одна проблема в том, конечно, что они устарели. То есть было много научных всяких тестов, наверное, там со времен Советского Союза, и они работали, да, когда были те профессии, которые были в Советском Союзе. Но сейчас эти же самые тесты пытаются переложить на современный мир, который вообще изменился, скажем так, не то что с Советского Союза, там, а за мою жизнь, как бы на моей памяти. Вот часть таких курсов – это просто маркетинг. Это те же самые ребята, которые продают курсы сами, они же продают курс по профориентации или бесплатный делают. То есть ты проходишь его, залетаешь, и на выходе просто идешь в какую-нибудь... Ну, они продают вам какой-нибудь курс. Хотите, вот вам прям войти железобетонно, хотите быть тестировщиком, наверное, идите учитесь, и мы вас еще и типа трудоустроим. То, что же касается адекватных, разумеется, есть адекватная профориентация, есть и хорошие тесты, но их будет, скорее всего, сложно найти, и часто там заворачивают такие прям сложные какие-то идеи, то есть начинаешь это проходить и думаешь такой, зачем мне это вообще, зачем меня это спрашивают, какие-то очень сложные вопросы, или такие вопросы, знаете, о которых надо еще там экзистенциально сесть с кофе на подоконничек и там подумать о вечном пару вечеров. Ну, то есть здесь основная проблема на самом деле в том, чтобы просто найти источник хороших тестов. Да и не всегда как бы сами прям тесты нужны. И в будущих стримах как раз будем разбираться с этими вопросами в более простом варианте. Вот, и, собственно, как же надо, да, что мы будем делать? Во-первых, надо думать своей головой, вообще по жизни девиз, главное правило – думать своей головой, иначе как-то жизнь не очень получится. Во-вторых, как бы это ни банально и не очевидно было, как бы ни звучала эта мысль как цель профориентации, нужно найти именно то, что нравится вам. И, к сожалению, в современном мире все сложнее выделить то, что вот реально нравится тебе самому, от того, что навязано обществом, навязано стереотипами какими-то, навязано маркетологами. Я думаю, вы прекрасно меня понимаете, что вопрос этот у всех встает, да и кризис среднего возраста обычно в этот вопрос упирается, что типа, а я вот так жил, а интересно, зачем я так жил? Типа, надо ли мне было так жить? И таких кризисов может быть ни один, ни два, и можно хоть каждый год такие испытывать. Вот, опять же, будем учиться, как не вестись на хайпы и как использовать рабочие методики и рациональное мышление. Что мы будем делать по порядочку прям? Во-первых, мы разберемся с целями и желаниями. То есть самое главное в любом начинании – разобраться с целями. Зачем это надо? Почему это надо? Потому что если нет цели, все остальное, оно смысла-то особо и не имеет. Как бы это значит, что просто плывешь в рандомном направлении и неизвестно зачем и чем вообще занимаешься. Во-вторых, мы разберем критерии выбора профессии, потому что, в принципе, а как определить, вот какой именно вам нужен? Надо придумать методику, выработать какие-то критерии и по этим критериям ответить на вполне простые вопросы. И совокупность ответов на эти вопросы, скорее всего, поможет вам понять, вот оно именно вам нужно или не нужно. Также, собственно, закроем ментальную часть, ментальную составляющую вопроса, то есть будем разбираться, где деньги есть, где денег нет, прям пробежимся по нишам, возможно, залезем на HeadHunter какой-нибудь или сервис, где предлагают разные вакансии, прям полазаем, посмотрим, где что платят, как куда попасть, чтобы
создать у вас в голове понимание вообще, что такое рынок труда, потому что, не понимая это, довольно сложно выбирать-то. Откуда выбирать, что вообще выбирать? И главное самое, что мы это все будем делать в максимально простом формате, чтобы каждому было понятно, чтобы не надо было быть экономистом, чтобы разобраться в этом рынке труда. И какие этапы у нас будут в будущих стримах пройдены? Первый этап обо мне. Собственно, мои цели, интересы. Обо мне имеется в виду о вас. То есть вы будете о себе пытаться выудить эту информацию, исходя из методик, которые мы предлагаем. Это цели, интересы, желаемый образ жизни. Это очень важный такой момент. Это то, что эти инфо-цыгане на марафонах желаний продают. Они просто это все оборачивают как главный рецепт жизни, что вот если вы сделали карту с визуализацией, там у вас Lamborghini, дом на озере и мешок денег, там, то к этому есть рациональный, разумный подход, только, не такой, не надо отпускать себя там, в космос, чтобы нафантазировать всего чего угодно, но желаемый образ жизни нужно понять какой. И вот мы с вами будем разбираться как раз, какие аспекты выделить, и по каждому аспекту жизни, что можно выбрать, что не выбрать. Я расскажу, как я вот, например, свой образ жизни вижу, и как, исходя из этого, строю текущие вот свои задачи. Я, кстати, к слову, сам сейчас с профориентацией сталкиваюсь, потому что я вот, понял, что программистом так в лоб мне работу, например, не найти, поэтому я поднял старые знакомства, пошел там со всеми поговорил, нашел каких-то других работ с другими должностями, то есть более с бизнесовыми и с фрилансерским подходом. И это нормально на самом деле, вот так вот на ходу меняться и менять подходы. Но если есть опыт в каждом из этих подходов, в каждой из стратегий, то это еще проще делать, и это на лету прям замечательно получается. Но для этого, понятно, надо какой-то жизненный опыт иметь, и об этом тоже, я по своему, как минимум, опыту вам буду рассказывать. Вот. Обязательно выделим, что подходит, что не подходит, потому что, опять же, половина успеха — хотя бы отмести те профессии, которые вам не подходят заведомо. Вот они вам не нравятся, вы не хотите там работать, себя таким не видите. Вот это уже помогает, это уже сужает спектр выбора. Второй раздел будет «Мой опыт», тоже будет отдельный стрим. Здесь мы будем анализировать профессиональный опыт, то есть если это не первый выбор профессии, даже если первый, на самом деле, даже в школе условно, все равно чем-то человек занимается, что-то ему больше нравится, что-то меньше нравится, обычно в какие-нибудь там кружки может человек ходить, в олимпиадах, много, в общем, всяких есть вещей, которые, на самом деле, человек, даже не работавший никогда, может в себе проанализировать. Личный значимый опыт – это тоже важная такая категория, это ваши софт-скиллы могут быть, это ваши знакомства, связи, образ жизни ваш вообще, как вам нравится коммуницировать с людьми, или, может, не нравится коммуницировать. И хард и софт-скиллы – это, собственно, и есть ваши хард-скиллами называют, у нас, по-моему, жесткими навыками это называют. Это навыки именно профессиональные. Вот в программировании это, собственно, навык программирования. Там, на заводе это навык точить детали какие-то. Софт-скиллы – это как вы умеете общаться, как вы умеете ставить задачи, решать задачи. Вот такого порядка навык. И третий глобальный этап – это собственно, исследование рынка труда. Это исследование ниш, исследование профессий. И здесь самая главная задача – это понять, какие есть возможности, какие есть пути развития, то есть какой из путей можно для себя выбрать, как по нему пройти. И где-то после этого этапа, сложив все вместе, можно будет наконец-то подойти к тому, чтобы выбрать для себя оптимальные варианты. Конечно, звучит глобально и объемно, но на самом деле, если так подумать, каждый из этих пунктиков, он довольно несложный, и, в принципе, если правильные вопросы задать, можно на них найти какие-то вполне внятные ответы. Но самое главное, что на выходе у вас должны получиться какие-то оптимальные варианты, которые вам могут подойти. В профессиях, я имею в виду, из чего выбрать. Или хотя бы попробовать из чего. То есть, если там останется, условно, 5, можно выбрать из них 2 или 3 тех, которые самые крутые, и хотя бы в формате хобби начать пробовать что-то, а что-то уже выбрать как именно работу. Кроме того, и это прям тоже темы, которые мы разбираем на канале и будем разбирать, то есть сейчас прям много сценариев готовится на эти темы, это работа с ограничивающими убеждениями, то есть влияние этого, моя прям ненавистная штука, что люди подумают, с которой я сам бился прям долго, и у меня целый прошлый год, по-моему, или позапрошлый я посвящал целиком выбиванию из себя остатков этой дряни, этот социального фактора прокачки софт-скиллов. У нас будет много видео посвящено, не одно и не 2. И
обучение решению задач. Здесь надо понимать, что это не решение задач как математических задач, да, это прям концепция мировоззрения, которая позволяет вам смотреть на мир вокруг не как на... Ну, в школе нас, короче, учат неправильно, ну как, на мой взгляд, неправильно, да, что мы на уроках узнаем какие-то знания, и наша задача сводится к тому, что мы должны пересказать эти знания, чтобы получить оценку. То есть мы бегаем за какой-то оценкой. А в жизни, в реальной, вот когда в нее попадаешь, оказывается, что деньги платят не за то, что вы там хороший парень или знаете какую-то там штуку, да, а за то, что вы можете решать задачи. А еще лучше, если вы можете сами понять, в чем задача состоит, вот именно с таким мышлением подойти и решать. То есть это, собственно, и есть путь овладения любой профессией, входа в любую нишу и выстраивания себя как специалиста. И про это тоже на канале очень-очень много будет. Собственно, какой же у нас дальше будет с вами формат работы? Как мы будем все это проходить? Ну, за раз, чтобы тоже тут не занимать как бы много времени. В целом структура стрима у нас будет вот такая же, как сейчас, на полчаса теории. И дальше, сколько хватит времени, вопросики от вас, практика и... Ну и какие-то выводы будем делать из вопросов, собирать объем знаний, которые в следующем стриме будем разбирать. В общем, каждый четверг в 8 часов вечера по Москве, по московскому времени, да, у нас зрители из разных концов, на самом деле, планеты, да и сами мы находимся в Буэнос-Айресе, поэтому у нас сейчас 2 часа дня. Вот, собираемся в 8 по Москве каждый четверг, и я уже упоминал, что мы поменяли немножко подходы к ведению Boosty, он у нас останется Соответственно, если у вас есть желание и возможность поддержать нас монетой, заходите на Boosty, там можно как подписку купить помесячную, так и разово закинуть нам донатик. Соответственно, чем быстрее мы сможем выйти на хоть какую-то окупаемость и зарабатывать, собственно, вот ведением данного канала и клуба, тем больше вы будете от нас получать контента. И мы в любом случае все равно снимать будем, но как получится, так получится. Вот, что касается конкурсов мы решили больше не проводить, потому что это слишком сложно, как бы, и при этом обратной отдачи не то чтобы есть, поэтому все, кто участвовал в конкурсах, всем скинем приглашение в специальный закрытый чат для активных участников клуба. Все же остальные абсолютно бесплатно смогут попасть в обычный чат. Мы его сделаем открытым, бесплатным, и зачем как бы вставлять лишние палки, да, в колеса, потому что сам Boosty сервис мне тоже не очень нравится, он какой-то весь кривой, надо от него уходить, и, собственно, вас не будем заставлять там как-то туда регистрироваться, если, нет у вас прям жесткой мотивации. Вот. Собственно, по орг-вопросам и по презентации здесь все. Давайте отвечать на вопросы ваши, если такие есть. Так, вопрос. Как поменять работу, если мне уже 35? Боюсь, что никуда не возьмут и не смогу освоить. Я сам, собственно, мне 36, мне уже за 35, последний раз профессию, правда, так вот прям глобально менял как раз лет 5 назад, но я чуть раньше там начал учиться и фрилансером работать, собственно, программистом, да, стал. Возраст вообще не помеха. Возраст, вернее, он может быть помехой, особенно если ниша, типа айтишки с эйджизмом, где, я видел, в общем, там реально эйджизм был, когда человек приходит, ему там 45 лет, условно, он даже будет опытный программист, там, с высшим образованием и с кучей лет опыта, но его не возьмут в команду с пацанами какими-нибудь там 20-летними, просто потому что будут бояться, что там конфликты, какие-то начнутся, и это в целом, конечно, неправильно, но, к сожалению, от этого рынок не избавить. Но, тем не менее, когда у вас есть некоторый жизненный опыт за плечами, знания, знакомства, не обязательно вы там должны быть знакомы, да, с администрацией президента, условно, иногда оказывается, что даже среди тех, с кем вы вроде бы постоянно общаетесь, вот если начинаете по делу расспрашивать, есть много разных людей, которые занимаются какими-то интересными вещами, и, возможно, их интересы пересекаются с вашими, например, интересами, и поэтому в любом возрасте можно себя найти в новом начинании, и здесь возраст часто очень может быть даже, наоборот, фактором, который вам помогает что-то сделать, то есть вы подумайте, кем вы хотите быть, придумайте новую профессию, поспрашивайте по знакомым, и окажется, что, в принципе, вы себя уже можете попробовать вот прямо здесь и сейчас. В этом смысле, как раз, когда ты молодой, тебе еще сложнее. Я рассказывал в прошлом стриме, как вот я искал свои первые работы, и вот пока у меня не было какого-то рабочего опыта и какого-то багажа за плечами, и справедливости ради, я в 24, по-моему, пошел, да, фирму строительную зарегистрировал, вот я с эйджизмом там тоже столкнулся, то есть я был слишком молодой, я приходил на стройку, я там был моложе всех своих сотрудников часто там и своих заказчиков, и на меня смотрели как на пацана какого-то, так что здесь возраст, с какой стороны посмотреть, может быть помехой, а может быть не помехой, главное не бояться, идти и пробовать.
Так, если я узкий специалист, например, врач, и в этой нише трудно зарабатывать, как и на что мне переучиваться? Ну, на что и как я точно не посоветую, потому что здесь вот профориентация, в ближайшее будущее, наши стримы все про это. Надо, наверное, каждый четверг в 8 вечера по Москве к нам присоединиться в ближайшие там 3, 4, 5 недель, может. Не знаю, насколько, кстати, затянется у нас профориентация, вот прям, какой будет на нее запрос. А дальше все просто, надо искать, совмещать, пробовать. Врачам и вообще вот таким профессиям, на которые всю жизнь учатся, я, конечно, восхищаюсь этими людьми, но это вот как раз сложная ситуация, потому что если ты всю жизнь положил на то, чтобы стать врачом, а ты окончил университет, курсы повышающие и все выше-выше становился, а потом оказалось в какой-то момент, что все это тебе не нравится, вот там очень тяжело будет все это, конечно, бросать. У меня друг в Корее есть, вот он мне недавно рассказывал, как в Корее это все устроено. Там врачи — это вообще самая элита общества, и оправданно, собственно, так и должно быть, как бы не должно быть такого, чтобы врачи бедствовали. Ну, то есть в любом нормальном обществе главный его показатель — это как там зарабатывают врачи, собственно. Если врачи зарабатывают плохо, значит, что с обществом что-то не так. И вот там карьера врача, она настолько для самого врача важна, что как только первая ошибка, которую он совершит в своей вот этой карьере, и вдруг там, не дай бог, пациент у хирурга условно умрет, то есть это все выливается в то, что у врача рассыпается целиком репутация, и многие даже там Роскомнадзор совершают, потому что они жить дальше не могут, у них все их дело жизни на этом закончилось. В этом смысле мне тяжело что-то посоветовать врачам, как менять профессию, но, наверное, есть... Можно поменять подход, то есть, например, поискать частные клиники, может сменить направление деятельности. Так, что-то у меня тут. Ну, кстати, да, врачу еще, на самом деле, со своей стороны может быть интересно начать прокачивать личный бренд. Сейчас очень много каналов на YouTube появилось с врачами, причем там миллионные каналы, как бы не по миллиону, не по одному подписчиков. Я даже представить боюсь, на самом деле, сколько там люди зарабатывают, потому что даже у обычного канала развлекательного с миллионом подписчиков будет огромный доход, ну, нормальный такой, а у канала с серьезной темой, вот с такой еще, как медицина, потому что медицина нас всех волнует, каждый человек переживает очень сильно за свое здоровье, то есть там, я даже не знаю, там предела совершенства нет, там, мне кажется, даже канал какой-нибудь на 1000, там, на 2, на 10 тысяч человек, это уже будет огромный источник прям и заработка, и интереса, возможно, потому что бывает часто такое, что мы чем-то занимаемся, и нам оно вроде нравится, но потом оно становится скучным. И часто это значит, что можно попробовать, например, передавать знания дальше. Вот мне, например, нравится как бы вести клуб и канал, потому что у меня есть какие-то мысли, которые мне охота дальше там рассказать, передать кому-то, обсудить с кем-то. И я для вас вот рассказываю, как бы вы тоже приходите, смотрите, за что вам спасибо. И для меня это способ свою жизнь разнообразить, тоже взглянуть на нее по-другому. И, в принципе, можно с любой профессии, хоть как минимум, попробовать себя с точки зрения либо ментора, либо консультанта, либо медийного человека и личного бренда. Так, как лучше всего себя подать на собеседование? Всегда страшно, и я стесняюсь. Ну, мне тоже всегда страшно, я тоже всегда стесняюсь. Я не так давно тут проходил несколько собесов на английском языке еще, потому что... Ну, собесился в международную компанию, и я давно до этого не собеседовался, мне тоже было прям стрёмно. И лайфкодинг у меня был, который я завалил успешно, потому что полгода код не писал, как бы, и пошел неподготовленным. Ну, это каждый раз стрёмно, да, ну, как бы, что мы можем делать со страхом в нашей жизни и со стеснением? Просто идти и, ну, есть такая методика, 3 раза вдохнул и делаешь, типа, какая-то японская. Вот я примерно так обычно делаю. 3 раза вздохнул, пошел делать. Ну, оно, типа, если все равно случится, оно все равно случится, надо просто принять неизбежное, 3 раза вздохнуть, идти и собеседоваться. На самом деле там приходишь, говоришь, я немножко волнуюсь, и это, кстати, такой инструмент ораторов часто, когда говоришь, что ты волнуешься, ты как бы с себя сбрасываешь это волнение, и ты уже не думаешь, что люди там с той стороны камеры подумают, что там я слишком волнуюсь. Ну, ты уже сам им сказал, что им уже про тебя думать. Вот такие методики, наверное, можно попробовать. Так, по-моему, сейчас будет больший спрос на рабочие специальности, или я ошибаюсь? Да, абсолютно так. Я бы даже сказал не только на рабочие, сколько на те, которые сложно заменить автоматизацией какой-то условно. Вот если есть ремонт автомобиля, ремонт автомобиля робот не будет делать как бы при... Ну, во-первых, не будет делать, потому что это очень сложно, и автомобилей много, и робота такого не создать. Во-вторых, а кому это вообще выгодно-то? Ну, типа, тем, кто производит автомобили, выгоднее новые продавать. Им нафиг не надо, чтобы вы там свои как-то чинили.
Поэтому те, кто в этом специализируется, умеют и чинят машины. У нас кто-то даже писал, на самом деле, в комментариях, я помню, под видосом про айтишку, наверное, как раз, что у меня там друг в духе не особо интеллектуально одаренный, и он чинит тачки и зарабатывает огромные деньги, и нафиг ему не нужна ни айтишка, ничего. И я охотно верю, в смысле, что так и есть. Я помню, я на УАЗике ездил, УАЗик чинить, это одна из самых дешевых, наверное, обслуживаний машин, и все равно там оставлял кучу денег каждый раз, и все равно там мужики в сервисе всегда загружены работой, к ним записаться тяжело и все такое. Не то, чтобы у них там софт-скиллы хорошие, то есть ты приедешь, тебя там еще нахамят, но тем не менее, как бы от безнадеги, от безысходности найти своего там мастера по тачкам так же сложно, как найти зубного своего. Вот я сейчас сижу, советовал вам тут в видосах чинить зубы, сам тоже пошел к стоматологу, у меня теперь в зубе какой-то мышьяк там этот нерв убирают. И стоматологов найти это тоже стрёмно. Вот каждый раз я иду к новому стоматологу, попадаю, и каждый раз мне стрёмно, что неправильно вылечат, стрёмно, что цену слишком высокую заломят, обманут. И это довольно интимная тема. И вот каждая такая интимная тема, где надо найти своего мастера, это огромный простор для заработка и именно надежного заработка, стабильного. То есть люди все равно будут лечить зубы. Никуда не денутся. Если вы там стали стоматологом, у вас всегда работа будет. Так же, как и автомехаником, и еще куча различных профессий. Сантехником. У людей нет ничего хуже, когда у тебя там забился унитаз, да, вот как тебе жить, или воду, ну, стояк там сломала, воду выключили, и ты сидишь без воды. У тебя сразу уровень комфорта падает настолько, что ты готов любые деньги отдать там здесь и сейчас, чтобы кто-то пришел, тебе это все починил. Ну, разумеется, что такой специалист на рынке, он будет гораздо стабильнее, надежнее, чем там программист условный, который сегодня хайп, и всем надо, а завтра никому не надо, и что ты пойдешь с этим делать, как бы, если ты не предприниматель и на себя это не можешь хотя бы использовать. Вот, думаю, тут ответил. Сейчас многие русские мигранты начинают работать руками. Маникюр, уборка, доставка еды, ремонт. И это пользуется спросом. Вот да, это утверждение, не вопрос, но и это прям абсолютная правда. Многие те, кто уехали в иммиграцию, ну вот мы по разным странам катались, видели, это всегда есть русский чат какой-нибудь русскоязычный, и там мастера по ноготочкам, психологи какие-нибудь, мастера по парикмахеры, чайный гриб он продают, что только не делают. Это все для своего комьюнити, и оно пользуется спросом, потому что часто, когда мы идем к подобному специалисту, важно с ним на одном языке говорить. Во-первых, как минимум, чтобы объяснить, что тебе нужно, и за это ты готов будешь переплатить, да, и во-вторых, часто это социальное взаимодействие, общение какое-то, поэтому, ну, здесь люди, в общем, выезжают просто за того, что у них есть вот такие навыки прикладные. А с другой стороны, программист, например, остается без работы, так вот без удаленной, и сразу сталкивается с проблемой, что, может быть, новую работу-то и не найти, и куда деваться. Поэтому, собственно, многие сейчас и возвращаются, в том числе те, кто даже уехал. Так, какой самый главный скилл, на твой взгляд, помимо решения задач? Ну, самый главный скилл, я ж даже сценарий на этот счет начинал писать. Ну, не буду я сейчас отвечать, наверное, прям про самый главный скилл. Мой самый главный скилл, вот мой конкретно по жизни, моя сверхспособность – это быстрое обучение. То есть я умею пойти и обучиться чему угодно, поэтому мне он часто спасал. Прям на ходу переобуться, в другую профессию запрыгнуть, там что-то новое попробовать. С другой стороны, у меня есть скука, когда я относительно долго чем-то занимаюсь, поэтому мне приходится этот скилл часто использовать, потому что я начинаю скучать, мне надо новую какую-нибудь профессию там идти попробовать еще что-нибудь. Но сам этот навык, мне кажется, и обладание, ну, во-первых, кстати, это навык, его все-таки можно прокачивать, можно, ну, лучший способ его прокачивать, просто идти и учиться постоянно чему-то. Чем больше учишься, тем лучше учишься, тем быстрее учишься. В сварщики надо идти. Кстати, мой единственный, наверное, диплом, который у меня есть, не соврать бы, да, универ-то я бросил. Вот на сварщика я пошел курсы и отучился. У меня есть диплом сварщика. Я немножко даже посваривал. Это как раз, когда я шел в промышленный альпинист, и я тогда подумал, круто будет совмещать. Вот промышленный альпинист еще и сварщик. Ну, на самом деле, справедливости ради, это очень круто, потому что сварщики хорошие, это уже специалисты, уже как бы источник для дохода. Кстати, сварщик, ну, 50-50. Она и с одной стороны тяжелая профессия, с другой стороны не тяжелая. То есть там вроде с собой там таскать какие-то мешки-то с цементом не надо, но с другой стороны там есть на глаза нагрузка, там эти газы не очень полезные. Ну и условия обычно, в которых работаешь, тоже не самые приятные. Вот, а если ты еще можешь с веревок это делать, ну как бы круто будут платить. Вот, а на программиста, справедливости ради, я сам учился, и у меня нет вообще никаких ни дипломов, ни корочек, ничего. Так, делал статью, что в России самая высокооплачиваемая профессия сейчас дальнобойщик. Интересно, кстати, мнение.
Я почему-то думал, что в России самооплачиваемое сейчас это что-нибудь типа в нефтянке такое. Инженеры, геологи там, буровики. Ну, прикольно. Ну, кстати, да, наверное, в России сейчас же из-за санкций много там чего, способов с логистикой накрылось, и, наверное, многое гоняется из Казахстана а-ля там машинами, и спрос, скорее всего, пошел на дальнобойщиков, да, и... А где есть высокий спрос и где недостаточно предложения, и почему, собственно, тем же программистам хорошо платили, там есть источник для роста зарплаты. Но если 2 года назад дальнобойщики не были настолько популярны, да, и зарабатывали меньше, то есть вероятность, что сколько-то лет спустя, когда либо станет много дальнобойщиков, либо спрос на них упадет обратно, также и зарплаты упадут. Ну, то есть это вот как раз история про хайп, про хайповость. Мир постоянно меняется, случаются какие-то события, которые меняют экономику, и одни профессии становятся дороже, востребованнее, другие там дешевле, как бы, и вот так вот все постоянно происходит. И поэтому, да, кстати, не надо ориентироваться именно на зарплату, когда выбираете профессию, потому что она сегодня зарплата, а завтра не зарплата, и что делать как бы. Так, в выборе профессии еще одна проблема – паралич выбора. Как его преодолеть? Ну, паралич выбора – это прям бич-бич, это для каждого человека. Это вот примерно я упоминал, что люди подумают, такое ощущение поганенькое, когда люди всю жизнь, непрожитая жизнь, да, у них синдром непрожитой жизни, потому что они все время думают, а что там подумают другие, а что мне одноклассник там какой-нибудь напишет, если я вот там пойду блог заведу условно. А вот паралич выбора – это тема, когда ноутбук иногда сложно выбрать, потому что такой 3 модели ноутбука, у всех там одинаковый экран, какой мне выбрать, а что будет, если я неправильно выберу? Но если с ноутбуком, ну, ты его выбрал и выбрал, наплевать, да, там через месяц, там, ты все равно начнешь жалеть, все равно будешь смотреть обзоры других ноутбуков, но когда ты выбираешь работу, ты настолько гиперсерьезно к этому подходишь, и прям из-за этого, да, впадаешь в ступор, не знаешь, что выбрать. Но, во-первых, и вообще это, наверное, один из столпов тоже нашего клуба вот этой движухи, не относиться ни к чему слишком серьезно, потому что, ну, жизнь, она... Да, она слишком смешная, она как бы, не знаю, курьезная, кринжовая, какая угодно, чтобы к ней относиться серьезно. Меня всегда вызывают больше всего кринжа люди, которые, знаете, с таким серьезным прям подходом, вот эти франты, там, они не улыбнутся даже там с тобой, когда разговаривают, потому что у них все гиперсерьезно. И вот если с таким подходом к выбору профессии подходить, то, ну да, будет сложно выбрать. А если подходить из разряда, о, там это прикольно, да, пойду попробую, то, ну, и жизнь становится проще, и профессии, ну, попробовал, не получилось, что пошел следующую попробовал. Все равно никогда не угадаешь, может все что угодно случится. Сегодня пойдешь, выберешь идеальную крутую профессию, которая, вот она похайпует неделю, а потом окажется, вот в метавселенной их не так давно же. Кто сейчас вообще знает, что про метавселенную? У нас канал изначально вообще создавался с историей про метавселенную, вообще с обзором этой темы. А получилось, что те, кто эту тему двигали, у них все, ничего не получилось ни у кого. В итоге вся тема рассыпалась, как бы ниша пропала, и из инфополя пропала, и специалисты, которые там про эти метавселенные специализировались, они тоже растворились, там кто куда переориентировался. Большая часть, наверное, в АИ ушла, который искусственный интеллект сейчас хайпует. В крипту кто-нибудь ушел. И вот в моменте то, что кажется прям верным, оно может оказаться неверным. Поэтому слишком на себя много накидывать. Даже топовые менеджеры, есть статистика, я помню, что самые лучшие менеджеры там в мире, они принимают типа 70% неверных решений. То есть главное где-то верно выбирать, и знать, как со своими ошибками работать, и что, ну, то есть думать немножко наперед. Это гораздо полезнее навык, чем вот здесь и сейчас прям сделать правильный выбор. Ну, невозможно это, тупо. Поэтому не надо как бы переусложнять, мне кажется, и на себя слишком много навешивать тоже не стоит. Так, плюсуем Лена в кадр. Сейчас, подождите, развернем на полную. Я думаю, на сегодня для стрима хватит информации. Там есть еще один вопрос. Так, всем привет. давай так, куда смотреть? ответь на Привет, вопрос. привет. Так, какой там у нас Меняемся. вопрос? Нет, это твой, на самом деле, вопрос, но окей. Давай, подожди. Привет, меня зовут Лена, я соавтор канала, и со многими из вас мы знакомы лично. Привет всем. А вопрос следующий. Я учусь профессию, что-то уже умею. В какой момент я могу уже называть себя специалистом? Это, на самом деле, мой вопрос, и это долгое время было для меня большой проблемой, когда я училась на дизайнера, и я вроде что-то уже умею, у меня уже есть клиенты, которые ко мне обращаются, а я не понимаю вообще, могу ли я брать за это деньги, я же, не училась на это, еще не доучилась, еще не настолько освоила, и здесь единственное, что можно сделать, это просто разрешить себе и понять, что если у тебя уже есть спрос, если ты
освоил какие-то азы, то ты уже можешь назвать себя специалистом. Да, ты не высокого уровня специалист, ты джун, ты начинашка, и это объективно стоит понимать. Но начинать в любом случае нужно. И если вы начинаете с подходом, что я умею, я могу, это гораздо лучше, чем если вы будете годами учиться, пробовать что-то там, новые курсы, что-то еще в общем, что-то делать и не быть уверенным в себе и не позиционировать себя как человека, который уже умеет. Вы потеряете время, вы ничего не заработаете, и, скорее всего, вы демотивируетесь, уйдете из профессии. Поэтому лично моя рекомендация просто начать делать уверенно, но при этом объективно отдавать себе отчет в своих скиллах. Вот. У меня все. Я бы еще добавил здесь, что можно найти первых заказчиков именно таких, которые готовы вас нанять даже неопытным. То есть надо прям говорить: это моя первая проба пера, я только научился, как бы мне, возможно, будет сложно, но я возьму с вас меньше денег или вообще не возьму, и готов себя попробовать. Вот тоже такой рецепт. Супер. Все, я ухожу. Извините, я сегодня не успела привести себя в порядок, немного неопрятно. Всем пока. Хватит гнать. Ну и в целом завершаем на этом стрим. Спасибо всем, кто подключился, кто в записи смотрит, кто не в записи смотрит, ставим обязательно лайки. На прошлом стриме я этого не попросил, у стрима много просмотров, но сильно меньше лайков, чем обычно в среднем у нас по видео. Вот, так что помогаем двигать здоровые идеи в массы, и увидимся через неделю, собственно, в следующий четверг, в 8:00 по Москве. Начинаем профориентацию грызть уже на практике. Будем разбираться собственно, в самоанализе, в исследовании собственных... Короче, обо мне, о себе будем узнавать всякое новое. Вот, и на этом я с вами прощаюсь. Я Артем Галухин, клуб «Денег достаточно». Присоединяйтесь, забегайте в чат в Телеграме. Теперь вот ссылка, и он будет открытым для всех, бесплатным. По крайней мере, пока мы сможем его модерировать. То есть пока не набежит столько народу, что нужно будет его закрывать, и пока не начнем зашиваться. И на этом все. Пока-пока всем.